Что храп означает? Нос – самый древний анализатор человека, и функций у него довольно много. Не смог уловить, учуять что-то кого-то носом, желаемое или опасное. Зачастую это сексуальный партнер, потому что храпим ночью и в кровати. Что мы делаем, когда рядом спит храпящий человек? Хотим уйти, дистанцироваться. Соответственно, тот, кто храпит, хочет отогнать условного врага. Эдакий призыв «оставь меня в покое». Храп на вдохе – призыв своей стаи. Нужна помощь, прошу внимания. Потерял кого-то из виду и стараюсь учуять его запах. Напоминание о некоем ночном конфликте. Забрался вор, сексуальное насилие, подобные происшествия. Вдохните носом атмосферу вокруг вас. Все происходящее в мире, дома, на работе. Как вашему носу? Не хочется всхрапнуть? Возможно, есть что-то, что давно стоит изменить. Комфортных трансформаций желаю вам я, практический психолог, специалист по психосоматике и просто человековед Марина Аксенова.